Всем привет! Сегодня у нас 5 июля 2021. И вот у нас ремонт эталона. Ремонт эталона, экстренная ситуация. Вызвали Димасика. Он же бампер. Подписывайтесь на канал. Димасик Для начала бампер. анекдотик, братан. Ну, Короче, нефтяник приходит, блядь, в кофейню. Зарплату получил. Думаю, зайду бухану, короче. Это так, для разминочки, чтобы вы поняли, о чем речь идет. Ну, короче, хоп, заходишь в кофейню. Подходит там же официантка, там тут меню можно, там можно, да. Говорит, сегодня у нас уникальнейший день, там, да и вообще у нас супер ресторан, короче, можете заказать все, что хотите. Все, что ваша душа пожелает. Тут, да ладно, прям так и все, что хочу, да. А минетик для начала, тогда не вопрос, хуяк отсрочила. Ну, то, что отсрочила, аж, короче. А говорит, ну, говорит, смотрите, есть одно условие у нашего ресторана. Какое такое условие в вашем ресторане? Ну, типа, на случай то, что если вдруг, ну, после окончания всего вашего банкета и вашего заказа, у вас там не хватает бабок, то у нас есть, короче, мясник, который отрубит вам, ну, любую часть тела, которую вы захочете, например. Да, говорит, гамно вопрос, все понятно. Ну, тут же там, поназаказывал, там то жрет, короче, так. А ну давай другую официантку. Потом там стоит за стойкой паренек, думает, да ему припхну. Короче, перетрахал он там весь этот экипаж, короче, что в том ресторане работает, короче. Потом все разделись наголо и танцевали дня 3 ему. Ну, все российские, украинские танцы, голые боссы, побил всю посуду, все столы, пережрал все, что можно, уже трахать некого, короче, понял? Ну все, короче, ну 3 дня он там выживал, короче, блядь. Официантка, тебе там, фух, думаю, слава богу, уже думаю, вот это клиентик. А ну давай там, чек, что там по баблу. Дашь там ему шук, думает, ну стрелял ты типочек, ну прикинь, там перетрахать всех, и их, и поваров, и да там всех, и поломоек, всех, кого не лень, короче. Ладно ж, короче, тоже ж такой, посмотрел чек, достает портмоне. Ну что, говорит, зовите, говорит, мясника своего этого, кто там кусок тела там отрубывать будет. Те ж там, сука, там, Ванька, давай, твой выход. Ну, такое тело выходит, тополина, натертая. Тот же балдуй свой на стол. Бэбэ! Тут ему шо рубать? Тут на него смотрит, опять же, что на него, слышь, а ты молодой, ну что ж ты сразу с конца начинаешь? Там уже тебе руку отрубаем. Тут на него смотрит. Слышь ты, мясник, блядь, соси давай! Еще дня 3 уживать будем, бабок хватает. ну так, после, короче, рекламной паузы, анекдотная от Димаса. В общем, что делаем? Ну, в общем, помните, да, дороги наши конченые, я там не раз видео показывал. Так вот, из-за этих дорог сраных попорвало раму так, что не дай боже, короче. Вызвали мы супер сварщика Андрюшку. Кому надо, обращайтесь. Андрей Селецкий, хирург. Лучшего, короче, сварщика, ну, вы не найдете, это я вам гарантирую. В общем, вот. Тут Т-образка обварил, поварил, погнал дальше. Тут, видите, сиденья сняли, пол задрали, короче. Все как положено. Тут вот тоже вот все дела там. Вот так. В общем, здесь вот только готовит. Тоже так же все было оторвано, короче, стянули это то. Сейчас вот вырезаем, сюда вставляем 60 на 40 3-миллиметровую трубу, короче. Все дела. Газуем далее. В общем, тут тоже, тут надо еще стянуть. Тоже видели зазор? Палец влезет. Ну и так же само вот там, короче. В общем, вот такие вот пироги. Там автобуса нет, не обижайтесь, неким заменить, короче. Все, спасибо за просмотр, подписывайтесь на каналы, всем удачи, пока-пока.